Так, тем временем открыли капот. Тут также все в паутине. 7-8 лет стояло, напоминаю. Аккумулятор. Главное, клеммы сняты, да? У нас проблема. Этому колесу хана. Стоит секретка. Не все так просто, как казалось, чтобы его поменять. Запитался с этого дома. Сейчас будем прямо во дворе колесо менять. Автомастерская у Димона. Сейчас как-то будем спиливать вот эту секретку. Все, у нас колесо поменяно. Стоит родная запаска. Она даже оказалась накачана. Не знаю, насколько это критично. Болтом прижмется, мне кажется, ездить можно будет. На безопасность не влияет. Может и влияет.